прекрасней. Вот опять мы отправляемся в поход на Белое море. Чем ночная песня Это наш поезд Москва-Мурманск. длинной серой ниткой стоптанных дорог, штопая ранения души. Путь наш лежит в Северную Карелию. Путешествовать мы будем на 2 катамаранах. 15 минут 6 утра. Мы направляемся от станции Энк-озеро в поселок Гридино на Белое море. Дорогу, нет дороги окончания есть. От станции на 2 машинах едем на Белое море в деревню Гридино. Будто чья-то сигарета Это окрестности недалеко от деревни. Здесь мы устроили стапель по сборке наших катамаранов. путь. Незнакомец, незнакомка, здравствуй и прощай. Можно только фарами мигнуть. Ну что-нибудь снимай. Не разлуком старина, их круг лишь сон. И Богу придут другие времена, мой друг, ты верь. Это один из экипажей. В нем 3 Дмитрия, Василий с сыном и Герман. У них катамаран с мотором. В 2 конца идет дорога, но себе не лги. Нам в обратный путь нельзя. Вот экипаж Василия собирает свой новый катамаран. Он у них с мотором. Мой дружище, есть у нас враги, значит, есть, наверное, Второй и катамаран. друзья. Не верь разлукам, старина, их круг лишь сон. Катамаран с мотором уплыл далеко вперед, а мы на веслах. Вот он, капитан. У нас остановка. Определяемся, с какой стороны огибать острова. Вот таким встретил нас сегодня Белое море. Самый неприятный момент это вот, наверное, будет обходить вот этот мостик. Первая наша стоянка в устье реки Кятка. Вас снимает скрытая камера. Некоторые уже ловят рыбу в реке. Открывай, пониже ее. Вась, чуть вот так. Ага, во-во-во. Открывай, лицо посмотри какое. Без комментариев. Лицо. А? Это зверюга. Дашь потом постоять рядом?
Ну вот те, кто пришли с рыбалки пораньше, и я в том числе, принесли рыбу, почистили. Остальные еще ловят. Ну давай, папа, расскажи, что ты сделал полезного за сегодняшний день. Это первая рыба, первая щука и первый окунь, которого я поймал. О! Че он говорит, что он не ленивец, его лень Нет, объектив. ну встаньте рядом-то на память. Раз, два, три. Эту дивную рыбу я сегодня поймал на воблера. Учитесь, товарищи. 2 заброса, 2 рыбки. Ну, конечно, не такая большая, как та вот. Но, на мой взгляд, тоже неплохая. О! 3 торпеды. Нет ничего вкуснее свежей рыбы. У нас Даша друг на друга рассчитана. Я на тебя рассчитала, Нормально. Записано. Надо? Я хочу на треску сходить. Нет. Рыбалка сегодня удалась. Поймали щуку. Господа, я очень рад, что у нас сегодня рыбный день. Рыбу наконец-то удался. Да. По полной программе. Я думаю, что все из нас получили то неистовое удовольствие от всего. Поэтому мы все здесь и в таком шикарном настроении. Да. И наш главный оператор Леха. Он же Да, Лёха? режиссер. Он же режиссер, он же Федька Гусь, он же... Я не буду дальше продолжать. Главный кулинар. Когда говорят рыба посолится, надо различать 2 момента. Когда рыба посолится, чтобы ее можно было есть. Ну ладно, бог с ним. Дядь Вася, нам куда? Знаешь, Че ты чек снимаешь? Ты меня снимай. Ну, зубатку там. Если зубатка не попадется, в крайнем случае треску. Вот. Сегодня народ отправляется на вечернюю рыбалку. Пьяных и старых не берут, поэтому мы с Лешей остаемся. Девчонки отпросились, тоже едут. Шумит нордост, не видно звезд, угрюмые небеса. И все ж, друзья, не поминайте лихо, поднимаем паруса. Ведущий корреспондент занимается съемкой отплытия. Результаты рыбалки. Сломанный винт, поредевшие запасы спиртного, замерзший экипаж и отсутствие рыбы. Это чайки ныряют за потрохами. Мы рыбу почистили, потроха побросали, вот они за потрохами и ныряют. Ты голову поверни, а не остальное.
стоять не будет. К тому же она будет. Это грибы с луком. Потом мы туда положим рыбу. Я думаю, что. Хорошо. Полить не надо рыбу. Вать, ну что-нибудь скажи. Вот этот шедевр мы готовим в пятницу 13-го. У нас реально продолжается рыбный день дальше. Рыбная неделя. Обалденные кусочки. Все выглядит просто шикарно. Двигаться вообще. Чем меньше ты дрыгаешься, тем у тебя... Поездка в деревню за яйцами для рыбных котлет. Яйца не купили, ограничились пивом. Или куда? В магазин? После того, как сюда стал приезжать Дмитрий Ильич, сюда стали звать. Что? Нормально уже. На камне идет. Только сильно не дергай. Плавно подсекай. Чувствуешь сопротивление. Вот это рыбина. Вот это рыбина. Давай, рви, чтоб Пошла. Подожди, не так, а то в камень войдет. Ой, красавец. Ой, выманивай, подсак, подводи. Уйдет. технично. От такого. Клюет здесь неплохо, я смотрю. Так на каждом забросе. Да? Так бросил. Видно, хорош. Это главный помощник главного шеф-повара. Чистка рыбы, подготовка ее к жареву – это Дашина работа. Выполняется хорошо. Работа кипит. Основные силы ушли за рыбой. Часть осталась здесь, готовит ужин. И картошечку жарит с лучком. Ну и ту рыбу, которую уже принесли, Дарья почистила. Это Леша
человек, который готовит самую вкусную еду в этом путешествии. Не надо. И убирать ничего не надо. Комментарии, которые я оставляю на камере, это достояние истории. Следующая стоянка в Губе Попова. Небольшие озерца – это источник нашей питьевой воды. Первая группа отправилась на поиски чего-то неизвестного. Так, подготовка к съемке. Цель нашего путешествия. Это старая триангуляционная вышка, с которой, говорят, видно все, но лазить туда наверх уже нельзя. О, вот он, даже ручкой помахал. Виды, замечательные. Мальчики, помашите истории ручкой. Готов. Стоянка запомнилась постоянно дующим ветром.
Это Бусь наконец-то проснулся. Бусина, и как тебе ощущение, как тебе все это нравится? Все, Поляков отказался. Это Зубатка. Переход из Губы Попова на озеро Яголомба, Конечно. Да, кстати, где нас ждало очередное рыбное изобилие. У нас как раз баночка была. Интересно, будет не то съесть. Ну, посмотри, Леш. Ой, они сегодня красавцы наловили. Таких щуков. Стоянга. Таське свободное время. Пишет дневник. Где публикует, не знаю. Основная часть уехала на рыбалку.
ветер стих сегодня наконец-то. И выглянуло солнышко. Ну что, господа, и охота у нас тоже удалась. Почувствую разницу. Вот Даша приплыла с очередной рыбалки. С вечерней. Пустых забросов не было. Подними, просто ее подними. Нет, вот подними вверх, чтобы рыбу-то видно было. Во, вот так. Видно? Видно. Сейчас. Пошла натаскала. И вот она, принцесса. Поймала. Смотрите, какие красивые окуньки, а? Это же просто сказка. Сейчас мы их будем выкладывать. И они будут остывать потихонечку. Команда Василия уезжает, а мы еще остаемся на 2 дня. И нам придется съесть добытых уток. Закипяти с нами. Нет. Остановка на озере Лисьем. Кто-то купается, а кто-то для А сугрева. кто-то за ваше здоровье, чтобы вы не простужались, ребята, не болели. Большой запас. Это что такое у нас, Андрей? А это у нас соус. Как полярный лапушек как обычно Вкусно будет. Пальчики оближешь. Ага. Но лёг, наверное, не будет. А кому-то вон одни лапки достанут. Он отказывался изначально. Пальчики оближешь. Я уже облизываю. Давай. Это все, бери кружку, наливаешь, как будто не с родными находишься. Это не твоя, это Полякова, отдай. Твоя вот следующая, большая. Поляков, За. хватай скорее. О, давай. Желтый. Только одну съест. Их оказалось мало, да? Вот там человек занимается боксом, там борьбой, кунг-фу, фиган-фу. А ветер стих. Это такой пример. У меня есть другой. У меня есть действительно знакомая девушка, которая напал маньяку.
Spiel балалайка, дум балалайка, Фрейлях soll sein. Narischer Bucher, wo darfst du fragen? A Ständchen wachsen, wachsen und regen. Liebe kann brennen, in die Teufern, a Herz kann bänken, weinen und tränen. Тумбала, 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 Русские народные песни. Балалайка, spiel балалайка, дум балалайка, Фрейлях soll sein. Вот и мы уезжаем. Деревня Колгалакша. Еще минута и прощай. В кармане дребезжит валюта. Отдашь проводнику за чай. Да-да. Грустно. Голубой курьерский поезд вот думал отойти. Уезжай в Ленинград. Как я рада, как я рада. Но когда чудак